Ми продовжимо програму Новий день на телеканалі Миколаїв і зараз запрошуємо до наших до ваших телевізорів, наших найсумлінніших батьків і дуже уважних дітлахів. Ті, які е, опікуються власною безпекою, ну і батьки, які турбуються власне про своїх дітей. Зараз у нас тема безпечні канікули. І експерт у нашій програмі е, В'ячеслав Курепін, підполковник внутрішньої служби у запасі головного управління МНС України в Миколаївській області. Рідівник із 30-річним стажем. Вітаю вас, Добрий день. У нашій студії добрий вам день з нетерпінням. Чекаємо ваших корисних порад, тому що дітлахи вийшли на канікули. А ми пам'ятаємо, скільки нещасних випадків може бути в цей час той період, коли малюки і більш дорослі, старші школяри самі. Розпоряджаються своїм часом. У них його багато, і головне їх скерувати в мирне русло, так би мовити. Чимало дзвінків і прохань наших глядачів щодо зустрічі з вами і ваших порад після тих нещасних випадків, які відбулися в нашій області із малюками із школярами. Десятирічний хлопчик потрапив під автобус, під шкільні такі трагедії в нашому місті і інші випадки. Отже, які найголовніші найскладніші небезпеки читают на дітлахів, на школярів у час дозвілля, в час канікул. Наступившие каникулы в городе Николаеве, Николаевской области, к сожалению, отмечаются теми несчастными случаями, которые происходят, которых вы вспомнили, их огромное количество, огромных причин. Но самое опасное для детей, вы ну, и, разумеется, для родителей, это дорожно-транспортное происшествие и время проведения в ночное время. Сейчас стало немножко раньше темнеть, и дети остаются на улицах, и вот это как раз один из самых таких опасных моментов для тех детей, которые не знают правил поведения или не обращают внимания на те правила, которые нужно выполнять. Так, дітлахи може десь довше затримуються або ходять на тренування на різноманітні горстки, або на зустрічі і потрапляють у найрізноманітніші небезпеки. І зараз ми повинні їх навчити. Як уникнути цих небезпек? Uh, Яка статистика у вас по нещасних uh, випадках, наприклад, на дорозі? Чи є uh, давайте візьмемо з дорожньо транспортних uh -huh. пришестів? От, якщо взяти общую статистику, то в мірі приблизно 1,5 мільйона людей гибне в дорожньо транспортних пришестях, болі 8 мільйонів отримує травми. У нас, конечно, по Николаеву-Николаевской области тоже есть своя статистика. Ежегодно примерно ДТП с детьми это 100 случаев. 100 и чуть, -чуть больше. Но На сей день... Сухие цифры, цифры а это... беда, это трагедия. На сей день. 69 дорожно-транспортных происшествий, где причины, которые стали, вернее, участниками их стали, это дети дошкольного и дошкольного возраста, из них 7 человек погибло и 75 ранено. Вот эти цифры, конечно, они немножко будоражат мозги. Почему? Потому что это жизнь человека, это травма, это увечья, это э, может быть и на всю жизнь. И в большинстве случаев ответственность лягает на взрослых. Або сами не помытили дитину в такой ситуации, або не научили ее, как поводиться. Да, есть определенные категории детей, которые попадают. Самый опасный возраст – это от 6 до 14 лет. Если мы посмотрим, это как раз те дети, которые учатся в школе. Вторая, вторая категория это 16-18 лет. Если взять так по причинам этих самых, по причинам возникновения дорожно-транспортных происшествий. Если мы возьмем первую категорию, это более младшая группа э, школьников наших, это несанкционированный ну, как бы не выбег на дорогу это неожиданное поведение, это игра, неожиданное, э, неожиданное показ на, дороге. И самых, это, это неправильная игра, реакция, реакция да. Это игра возле дороги, это езда на велосипеде. Мячик, мячик выскочил, выбег, да. дитина за Или, вибег, дитина да, или просто это игры, которые есть. И трагедия, в принципе, я считаю, это трагедия, трагедия тех детей, которые выходят на дорожную часть или приближаются к ней, с нашими мобильными телефонами разговаривая по ним они теряют концентрацию на дороге и не видят то что происходит это да с наушниками слушают музыку они не слышат ту, те звуки природные звуки и неприродные звуки опасности которые должен принимать слуховой аппарат человека и поэтому реакция заторможенная и те действия которые уже они могут предпринять они их не принимают или не запоздалы, тем самым попадая в дорожно-транспортное происшествие Ви розповіли про таких дітлахів від 6 до 14. А чому потрапляють в категорію ризика більш старші юнаки і дівчата? Мопеди. Мопеды – это бедствие и не только города Николаева, а, я думаю, и всей Украины, когда вседозволенность наших детей в приобретении, когда более взрослые родители, старшее поколение покупают в подарок мопеды, они не понимают о том, что для того, чтобы человеку сесть на мопед, нужно пройти какое-то обучение. Часто этого не происходит. Я могу завести это транспортное средство, я держусь на нем спокойно, потому что ездил на дороге, и поэтому я могу сесть и поехать. А порой даже дети выезжают и не знают правил дорожного движения. Те знаки, которые расположены, на которых нужно обращать внимание. И мы очень часто видим мопед, который продолжает двигаться на красный свет, поворачивает в запрещенные стороны, хотя знаки стоят их самых. Езда по тротуарам, езда в неположенных местах, заезд на любые территории, где ходят пешеходы. Поэтому происходит столкновение, падение. Получение травм и, к сожалению, летальные исходы. Очень часто молодые люди э, к себе на мопеды берут э, своих знакомых, друзей, там, э, девушек, парней и так далее. Это категорически запрещено на разных классах. Это перевозить всякого рода, рода грузы, багажи и пассажиров. Забывая об этих правилах, попадают опять-таки в эти дорожно-транспортные происшествия, происходит травмы, увечья. Сужалінню літальні сходи, ось по, е, свідком подібної страшної трагедії. Я сама колись стала проїжджаючи у маршрутці, повз е, розбитий мопед і розкидані тіла юних людей. Е, це, дуже страшно, це дуже страшно, і це людські житті, це е, діти, яких ми повинні попередити. Отже, что чего батьки должны научить своих детей в первую очередь? В первую очередь. Давайте возьмем меньшую категорию, начнем с меньшей категории. Научить своих детей адекватно адекватно реагировать на то, что происходит в районе дороги, в проезжей части и на самой дороге. Это, ну, как бы предупредить детей, чтобы они неожиданно не появлялись на дороге. Есть места специальные для перехода. Это подсветофоры, это зебры, которые есть. Даже в этой ситуации выбегать на дорогу категорически запрещено правилами. Есть много рекомендаций для школьников, чтобы это не делали. Почему? Есть нерадивые, нерадивые водители автомобилей. Есть водители, которые зазевались и в последний момент реагируют на то, что появляется человек. И також зараз перебывают в наушниках с мобильными телефонами, мобильными телефонами и так далее. Мобильными телефонами, отвлекаются и тому подобное. Поэтому первое средство это вбить в голову детям, что ты должен сначала, даже если горит перед тобой зеленый свет, посмотреть влево, посмотреть вправо и начинать движение лучше, если маленькие дети держаться взрослых попросить взрослых перевести через дорогу. Мы вот, когда я был молодым, и более то в раннее время наше, очень часто пользовались этим дети. Сейчас почему-то забыли дети об этом. И иной ну, смотришь, там, как мы их называем, кнопками там, или блохами по их, по их размерам и так далее, перебегают самостоятельно, не прося помощи. И ты ну, распитаешься оказать помощь ребенку, давай я тебе проведу. Нет, я сам. Они доросли. Они доросли, они чувствуют себя взрослыми и уже переходят и сам их самых. Это опасно. Надо объяснить этим, что это если человек тебе предлагает помощь, конечно нужно воспользоваться на дороге и так далее. Есть, тротуар, есть дорожная, дорожная часть, проезжая часть дороги, которая их не обозначена перекрестками или зебрами. Тоже в этих моментах мы переходим все-таки. Хотя говорят, вы должны дойти до ближайшего перекрестка, дойти должны до светофора. А бывает до него 200 метров. Ну, давайте будем честными говорить, что не каждый пойдет на пешеходный перекресток и будет переходить в тех самых. Мы переходим в тех местах, где нам удобнее. В этом случае правила гостят следующее о том, что, конечно, допускать этого не надо. Но опять-таки, осмотрись, чтобы не было близко пробежающихся автомобилей. И на него впереди спокойно впереди дорогу, не выбегать на дорогу, ни в коем случае. И если ты не успеваешь перейти полностью дорогу, есть оставки безопасности. На них надо остаться, подождать, пока проедет автомобиль, и дальше пойти уже перейти в этих самых. Но хотя первое правило это зебра, это зеленый свет светофора на, э, пешеход, на движение пешеходов, это самое лучшее правило, которое их есть. И запретить детям играть возле дороги. Я понимаю, что сейчас э, мало оборудованных площадок. Дворы заполнены автомобилями или другими там какими-то там техническими средствами, которые не позволяют детям играть. И даже на э, внутри проездной части э, ездят автомобили, и дети выскакивают на них могут попасть на случайную ситуацию, связанную с дорожно-транспортным происшествием и так далее. Но эти игры должны быть безопасны. Ми знаємо вже на в нашому місті чимало прикладів, коли мешканці будинку, подвір'я відвоювали життєвий простір для дитячих майданчиків для своїх дітлахів, щоб вони мали можливість і місце э, безпечно проводити своє дозвілля на спеціально відведений спеціально для того. Спеціально відведених раждоних площадках, які не дозволяють, щоб э, м'ячі літам кокос средство ігри на дорожню частину і дитина не побіжав. Тобто активність батьків такі, конечно, це безпечно. Безопасность, безопасность детей на дорожно-транспортных на, на происшествиях. Более старшему возрасту хотелось бы сказать: пожелать адекватного поведения. Первое. Я понимаю, что это музыка наушники, я понимаю, что это очень модно. Я понимаю, что езда на велосипеде и на, на мопедах это как-то активный образ жизни, но он должен быть и безопасным. Поэтому, если вы сели на это транспортное средство, уберите наушники. Не разговаривайте по мобильным телефонам. Если вам нужно совершить звонок или ответить на звонок, остановитесь, уйдите с проезжей части дороги или ближе к обочине прижмитесь, остановитесь и ответьте на звонок или сделайте звонок. Не делайте это при движении. Вы должны понимать о том, что есть транспортные средства, где провоз багажа и людей категорически запрещен. И если действительно запрещено, не делайте этого, потому что тот груз, который вы тянете за собой, может повлечь тому, к опрокидыванию транспортного средства, и вы окажетесь на дороге, рядом идущие автомобили могут наехать вас и совершенно случайно как бы, окажетесь под, под колесами автомобилей. Осень, час э, раннего темливы час плохой погоды, дощи туманы. Э, Вони не покращують видимість, а навпаки, погіршують її, а отже, роблять небезпеку ще більш ймовірною, що в даному випадку може прийти на допомогу і батькам, і дітлахам. Еще одна надзвичайная ситуация, состояние окружающей среды, это раннее потемнение, и дети хотят продолжить свою по времени игру и остаются в ночное время. Я хочу просто сказать жителям Николаева, Николаевской области о том, что о небольшой статистике. За год в надзвичайных ситуациях на Украине гибнет полторы тысячи детей. Казалось бы, цифра вроде бы небольшая, но это полторы тысячи. А теперь давайте возьмем в таком ракурсе. Представьте одну школу города Николаева. Сегодня там были дети, завтра их нет. Вот это то количество детей, которое гибнет на, при надзвичайных ситуациях, куда же включается и э, надзвичайные ситуации в темное время суток. Поэтому, первое, родители должны понимать о том, что игра в темные суток это опасное время. И нужно, конечно, позвать своих детей, чтобы они, может быть, играли в тех светлых частях, которые освещены в частях вашего двора. Выходы за пределы двора, они как бы они не были, не тянули детей, как бы там не было друзей и подруг, все-таки тают себе опасности. При передвижении в свой дом и к себе домой могут дети встретить неприятности. Первое это и нападение, второе это ограбление, потому что разные люди у нас есть и они пользуются этими моментами. А ребенок идет, разговаривает с вами по телефону, вы держите с ним связь и так далее. Это может привлечь <связь> того же грабителя и забрать телефон, ему не интересен то, что там этот ребенок и так далее. Есть цель мобильный телефон, который он может завладеть. Поэтому надо идти обычно по людным местам по освещенным местам, я имею в виду идти домой после своей гуляния. если вы ушли от своего дома. Не общаться, стараться с людьми, но вместе с тем, если вы видите, что идут адекватные люди, попросить помощи, чтобы вы шли рядышком с ними. То есть и с другой стороны, и должны держаться тех людей, которые идут в вашем направлении. Чтобы ты нашла. Чтобы ты нашла и в этих самых и так далее. И тогда ну, будет более-менее порядок в этом вопросе. Если у вас не освещенные дворы, требуйте от жеков Если кооперативные дворы, обращайтесь своему представителю кооператива и говорите о том, чтобы дворы освещались, это безопасность. Мне Роббов розповів, що коли вони освітлили всі подвір'я у місті, знизилася злочинність майже на 80-90%. Конечно, те ж саме. Чому? Тому що е-е такі місця приваблюють тих, хто хоче скоїти правопорушення. это объекты, и тем более дети, это удобные объекты для нападения. Они, в принципе, не знают, как реагировать, может беззахисные. быть, беззахисные. беззахисные, это раз. Второе, они не могут, порой не могут сообразить, что делать в этой ситуации. А секундное замешательство может привести к тому, что правонарушение все-таки состоится. Как уникнуть, або что делать в подобном случае? Вот такие порады, чего должны научить батьки своих детей, как уникнуть нападу, Або как реагировать во час этого нападу и после Первое, если вы видите, что к вам подближается незнакомый человек... Мы говорим сейчас про ребенка, Про так? Если вы видите... Надо объяснять ребенку, если ты видишь, что к тебе подходит незнакомый человек и хочет тебе обратиться, первое, предупреди его, что ты с ним общаться не будешь. Попытайся держать с ним определенное расстояние. Если То есть не, не разговаривать с незнакомцем? Не разговаривать с незнакомцем. И если он начинает подближаться к тебе, самое лучшее средство – это громкий крик ребенка, помогите, спасите. И на это, я думаю, найдется пару адекватных человеков, которые среагируют. Но это же испугает и нападающего, который станет э -э, вести себя адекватно и уйдет от этой ситуации. Ему-то это не надо. Второе. Э -э, когда вы выходите на улицу и знаете, что вы останетесь ночью, снимите с себя, пожалуйста, все прекрасы. Особенно касается девочек, потому что они любят хвастаться и сережками, и колечками. Они могут быть недорогие, но преступник, который подходит, он видит блеск металла. Ему уже не интересно, что он дорогой недорогой. Он снимет, потом будет разбираться. Но он же может снять с травмами с ребенка по, по, и значит, нанести увечья этому ребенку. Поэтому, конечно, нужно это убирать. И не брать мобильных телефонов, которые бы выдавали то, что есть дорогие вещи. Потому что есть еще дорогие мобильные телефоны. Не привертать увагу, Значить обязательно, потенцией. и так далее. Ну и лучшее средство защиты своего ребенка заканчивается э, светлое время суток. Ребенок должен находиться дома. Дякую вам. За корисні поради, я знаю, що ви зараз опікуєтеся вихованням в одному з провідних навчальних закладів нашого міста заступник декана, якщо немає. Заступник -декана, декана, да, з виховної роботи. роботи, чого ви навчаєте своїх студентів? Я іщу, як вже известно нашим на тілі тому що неоднократно смолять нашу передачу, що відущу цикл «Безпек». дисциплин безпеки. И всегда вот об этих моментах мы всегда говорим. Сейчас основное время это в буханово-беспечные предметы, которых можно увидеть или занесенные с зоны АТО, или появляющиеся в нашем городе, такие тоже случаи есть. И опять-таки это адекватное поведение в ночное время суток, потому что студенты, которые живут, оторванные дома, живут в общежитиях, они выходят, и мы как раз тоже об этом самом и говорим, беседы и так далее. И вообще это этика поведения. Этика поведения во всем. В, в, своей одежде, в поведении, в толерантности отношения к людям. Потому что, э, ну, должна быть э, такое, ну, должно быть такое чувство всегда, что человек должен быть тебе приятен во всем и в отношении. И помощь. Помощь ближним от начала и до конца, от малого до великого, как я говорю. Дякую, Вячеслав Миколаевич. Нехай ваши порады допоможуть сберегти наших детей. Дякую вам. Спасибо огромное.